Это наша майстерня. Такого уровня очень давно хотелось достичь. Основная задача – ремонт мавиков, аутелов, создание антенн, переделка пультов. В основном поднятие и поддержание экосистемы именно наших дронов, разведчиков, которые в основном используют наши пилоты. Майстерни – это в первую очередь люди, которых, слава богу, хватает, причем толковых ребят. Вот. Ну и оборудование, и забеспечение. Это у нас зона прошивки дронов. И вот рабочие места каждого из майстра. Здесь Лакоста занимается больше ремонтом комплектующих от Mavic, плюс переделками пультов. Сам 3D моделирует, печатает, собирает, разрабатывает. Купер тоже вот сейчас сидит, моделирует новую антенну. Художник помогает с закупками, обеспечением, обликом. Йода у нас варит батарейки, бандеры, собирает зарядные ящики, крутит кабеля сигнальные. Это Герц, то, как нам пришел, вот уже занимается чипированием матрасов. После штурма затрехсотился, плохо ходит, вот, попал к нам, я тоже очень рад. Кстати, Стикс тоже бывший штурмовик, всему научился, пришел, конечно, там мало что умел, но за там, полгода он очень сильно вырос вот, и классные вещи может делать. Это у нас зона 3D-принтеров. Печатаем как детали на Mavic, корпуса для боеприпасов, чтобы скиды делать. Разного рода всех деталей, которые нам надо для нашей работы. Процесс идет. Вот, все для уничтожения ворога. Работаем на перемогу.